А цветы ведь бывают разные, благородные и простые, флоксы звездообразные, колокольчики полевые. Одни застилают поляны, другие совсем тепличные, орхидеи, нарциссы, тюльпаны, все с характерами различными. Ирис поля свободу празднует, в листья утром росу собирая. Гладиолус на клумбе властвует, но судьба у него другая. Одуванчик живет привольно, к солнцу голову поднимает. Георгин будет срезан, больно, за свою красоту погибает. Клевер стойко грозу переносит, вросший в землю корнями мясистыми. А мальва не так грациозно, в дождь прячет бутон под листьями. Бывает в поле бескрайнее, выйдешь, ромашкой любуешься, вдохнешь аромат ее пряный, и от всех печалей забудешься. Олеандры красивые очень, смотришь, сердце в груди колотится, но яд источают порочный, таких и касаться не хочется. Цветы ведь бывают разные, с особыми чертами, одни нежные, неопасные, а другие ранят шипами. Есть тоненькие, ранимые, чуть заденешь, и вмиг опадают, а есть первоцветы сильные, своим телом снег пробивают. Но без солнца любой зачахнет, и любой без ухода увянет. От заботы цветок дивно пахнет, без любви зарастает в бурьяне. А еще есть декоративные, сложенные в оригами, кованые, массивные, хрустальные и из ткани. Они без души рассчитаны годами стоять в вазонах, а те, что живые, открытые, только сезон на газонах. От натуры цветка зависит, как путь его будет прожит. Одного в легендах возвысят, а другому стихи не сложат. Цветы радуют нас, восхищают, пугают своим коварством, порой что-то олицетворяют, а есть просто цветы лекарства. В дни ненастные, погожие, цветы могут быть очень разные, друг на друга совсем не похожие, но по-своему все прекрасные. Узнаете? Понять несложно скрытый смысл в словах моих. Относитесь к цветам осторожно, ведь я вовсе сейчас не о них. Мы же все на цветы похожи, нравом ли, лепестками яркими, и шипами бываем тоже. Люди нам встречаются всякие, и от нас на все сто зависит, какими мы с вами станем, свободной душистой мелиссой или мятой в чужом стакане. Лучше ж быть васильком на поляне, жизнью жить, а не вянуть в сосуде, чем пусть в самом крутом ресторане быть из роз, но вареньем на блюде.